Как она залазит легко. Как горный козел. А видит рыбу, наверное. Ямка. Ну, я не думаю, что здесь уже рыба есть. Почему? Подкаменка уже может гонять. Красноперка, ты что? Мелкие? Красноперка не мелкая. Да, мне кажется, она играет с тенями и течением. Смотри, смотри. Смотри, ей нравится течение воды. Вот это вот бульканье, она играет.